Всем доброго ранку, всем мирного неба над головой. Ну, что я хочу сказать. Вы знаете, смотрю иногда, когда проезжаю по Киеву, по маршрутам трамвайным, просто душа болит, а сердце плачет. На днях стоял на улице Павловской, вагон направлялся со стороны вокзала в сторону Лукьяновки. И там маленькая-маленькая горочка Т3 вагон, не буду называть его номер, не хочу э... Прихлопывает башмаками То есть вагон начал давать откатку назад Хлоп, башмаками вагон приостановился Слава богу, встал, сделал высадку-посадку И поехал себе дальше Дальше, все прекрасно понимают, это перекресток Который возле рыбного магазина Не дай Бог словить там красний свет з такими тормозами. Ну, я розумію, що може бути він прихлопнув по шмакам, і вогонь став. Тобто він його повністю вже, э, Но Ну, э, могу сказати одно: э, на жаль, опять же, на жаль, водитель сам себе підставляє. І я його розумію, чому він так робить. Тому що, э, якщо він не вийде на маршрут і не спасет депо то, на жаль, він буде або в резерві, або в подовольненні. Я пам'ятаю, як це було. Водія переслідували, який відмовлявся виїжджати на поломаному вагоні. І його починали переслідувати. Навіть, навіть зі мною це було. Не будемо навіть далеко ходити. Це було зі мною таке. Саме цікаво, що знову повернутися по Донському товарному депою. Я проработав там не один рік. есть по сей день такой господин Казидук, которого надо гнать в шею и отправить, кстати, на войну. Он же офицер, умеет пользоваться оружием, но почему-то сидит засранец в депо и коледует бабки. Самое интересное, что когда происходили выпуска, то есть выпуск, это когда ответственный по выпуску, это когда приезжал линейный работник, на выезде стоял, и там, например, сегодня директор, завтра главный инженер, Послезавтра замдиректора, послезавтра начальник по безопасности движения і эксплуатации. Людина бачила, які вагони виїжджають в аварійному стані, і слова не казав. А якщо і хотів би завернути вагон на канаву там, или куди ще, він знав, чим це може закінчитися. Тобто тут то до увольнення. Йому э, просто давали поняття, що чувак, не лезь куди, тобі не треба. И при этом людина знает, на каком вагоне водители выезжали, чтобы сделать выпуск, потому что от этого выпуска зависит премия всего руководства, всего Белого дома. Премия, э -э неплохая премия. Выпуск есть, есть премия. Нет выпуска, срыв выпуска, нет премии. Ну, есть такая, как уже ожидалось. Вот. И людина знала, на каком вагоне люди выезжают на працю. И Вин э, молчал, потому что ему дали понять и намекнули, что ты будешь лезть куда тебе не надо, мы тебе высвоним, чертовой матери. Пойдешь оттуда, отсюда, как ушел с ГАИ. Но экзамены принимать, это милое дело. Э, только за что и зачем. Почему я это все говорю? К тому, что я наблюдаю за водиями сейчас. Ну, не сейчас, а вообще. Смотрю иногда. В последнее время э, я даже ну, как бы и не пытаюсь увидеть, где там затрымки, як, какие там затрымки. Но бывает, что проезжаю, и постоянно каждый день я нарываюсь на таке, что или положили пантограф, или вагон стоит с чем-то отключенный полностью, пантограф отнят. То есть, ну, каждый божий день практически я это наблюдаю. Я делаю выводы, почему господин Богатырев ушел в по Шевченко, потому что он просто понял, что этому депо идет маленький, вы поняли, что. На сегодняшний день, я не буду называть эти цифры, во-первых, я их не знаю, вагоны ПЭСа, они хорошо ворвались на скоростной трамвай на Борщаговку. Жители Борщаговки были просто недоумения, неужели есть такое, что ты едешь летом, а там работает кондиционер. Господа, жители Борщаговки, скоро привыкайте, вы забудете, что такое кондиционер. Заправить этот вагон очень дорого стоит. Систему кондиционера очень дорого стоит. И там, где закончилась эта лофа, эти вагоны просто выпускают или на короткие смены, или на разрывные. То есть сейчас пик вагоны выезжают утром и вечером чтобы целый день не гонял по линии и э, пассажиры не жаловались за кондиционер. Эта схема нам понятна. Но этих вагонов становится все меньше, меньше и меньше. И каким-то вагонам надо будет выезжать все-таки на первую и вторую смену, а не только на разрывы. Это тоже все тщательно скрывается, на жаль. И такая вот э, беда происходит. Вот. Э, к чему я еще хотел сказать водители? Я хочу обратиться к водителям. Прекращайте выручать руководство. К чему я сегодня начал эту э, запись? Потому что водитель пытается э, прикрыть зад руководство, чтобы руководство получило премию, а водитель получил геморрой. И тебе спасибо никто не скажет. Почему? Потому что стою я на днях вот даже опять же чисто случайно я ехал по делам, потом мне надо было оставить машину, поехать в вагоном. І я ждал вагон і тут в сторону вокзалу, а тут йде вагон з сторони вокзалу. Остановка Павловська. Вроді би, да, так, є там уклон, ну він такий, але вагону довелося два рази хлопнути башмаками, щоб вагон встав. Тобто це слабый, слабый колодочний тормоз в трамваї по ПДД вагон не має права давати ни відкатку ні ни вперед, ні назад. у него тормоза все мгновенные и он останавливается. Вагон два раза хлопнул башмаками, вагон встал. На счастье. Мы выручаем руководство, делаем для них премию, но когда, поверьте, с вами что-то случится, вам никто не поможет. Ни руководство, ни господин Казидуб, который сидит и ждет, когда придет день экзаменов, вот, чтобы собрать взятки. И э, я не считаю, что это надо делать. Э, я когда-то тоже пытался, когда-то тоже выручал. А потом, когда попал в ДТП э, первый раз, я помню, как тоже мне приехали, мозг начали полоскать. Ну, типа, И то, э, ты виноват, там, ты-ты-ты-ты-ты-ты. -т. Хотя я прекрасно знал, что я не виноват. Почему? Потому что до трамвая у меня уже стаж был водительский на автомобиле около 15 лет. И я уже хоть чуть-чуть, но ну, разбирался в этом ПДД. Где я прав, а где не прав. Ну, как-то вот так вот получается. Меньше выручайте. Вот это я вам просто могу сказать. Меньше выручайте. Ну, и за кондиционерами тоже сказал уже, господа жители Барфиговки. Научитесь привыкать, что в этом вагоне кондиционеров скоро не будет. Семь, и Подписывайтесь на мой канал. Дальше еще будет интереснее.